Привет, друзья! Спасибо вам, что вы вновь у меня на канале. И сегодня мы с вами будем разбирать еще одну интересную тему, собственно, как и всегда. Значит, многие владельцы питомцев наблюдают у своих кошечек повышенное слезотечение. Вот именно в этом видео мы будем разбирать такую особенность, когда слезотечение не какая-то патология, а в принципе особенность, связанная с именно физиологией питомца. Да? То есть, да, конечно, слезотечение возникает и при воспалительных, всяких травмирующих, да, ситуациях. Но есть и физиологические моменты, которые обязательно нужно хозяевам знать, особенно некоторых определенных пород кошек. Так вот, когда наблюдается слезотечение практически у всех пород кошек, когда этот питомец ваш, кошка, еще котенок, у него на этот период маленький череп, а глаза большие. И, соответственно, получается, что на этот период у питомца еще не успел развиться носослезный канал, жевательные мышцы, которые тоже только начинают развиваться, да, и когда он их там задействует, давит на носослезный канал, и, соответственно, появляется слезотечение. Как правило, это происходит в момент приема пищи, да, когда там котенок кушает или грызет корм, когда он играет с игрушкой, когда он кусает ваши руки или ноги, то есть все моменты, которые связаны с тем, что питомец именно грызет. То есть задействует челюсть, и вот эти вот жевательные мышцы давят на носослезный канал. В принципе, вот данная особенность проходит с возрастом у практически многих кошек. Где-то уже с 6-месячного возраста этот процесс у людей, которые имеют вот таких вот котиков, начинает пропадать, и в большинстве случаев вообще проходит, что в дальнейшем они этого не наблюдают на протяжении всей жизни. Конечно, пока котенок маленький, пока у него слезотечение наблюдается, обязательно необходим уход за глазами питомца, да, там использовать увлажняющие капельки, использовать капельки с антибиотиком, да, если вдруг появился воспалительный процесс. Потому что слеза, вы должны для себя запомнить, слеза – это место обитаний, среда обитания для всей патогенной микрофлоры. Для начала слеза может идти просто чистая, прекрасная, без примесей, и там начинают развиваться микробы, патогенная микрофлора, которая прекрасно там себя чувствует, и в дальнейшем начинается воспалительный процесс. Так вот, если у вас просто чистые слезки у котенка, просто используем увлажняющие капельки, протираем, допустим, хлоргексидинчиком или мироместином вот эти вот слезные дорожки, и все. На данном этапе бывает достаточно, потому что все это, череп вырос, слезотечение, вот это вот естественно связанное с недостатком развитие носослезного канала проходит. Но бывает, да, что все-таки развилась какая-то бяка, да, какая-то грязь, да, там инфекция. И, соответственно, конечно, уже тут, если вы увидели, слеза изменила цвет и стала какой-то коричневый, с примесями крови, да, там сукровицы, гнойного цвета, тогда, конечно же, уже подключаем антибиотики. Соответственно, только так можно в данном этапе этот процесс не запустить, чтобы развилось какое-то далее более длительное осложнение. Но есть определенный момент, когда слезотечение такое с возрастом не проходит. Либо к нему подкрепляются еще более другие симптомы, связанные тоже именно с особенностью развития. Это когда ваш питомец брахицефал. Что такое брахицефал? Как это? Страшный диагноз вам поставил ветеринар, да? Вы где-то услышали, но нет, это не заболевание. Это особенность развития. Точно так же, когда, как и у котенка, наблюдается, допустим, укороченный, да, неразвитый носослезный канал, да, потому что череп еще маленький. Вот то же самое практически присутствует у питомцев брахицефалов. Это укорочение черепа. Соотношение ширины к длине 80%. Да, соответственно, вот эти вот питомцы брахицефалы, они имеют большие вот такие вот глаза,
короткую мордочку в длину, да, ну вот в принципе приплюснутую мордочку. И для многих пород брахицефальных это породообразующий признак. Какие это породы? Это британцы, персы, шотландцы, экзоты. То есть все, которые плоскомордые кошечки присутствуют вот с такими совиными глазами. Присутствуют, в принципе, имеется в виду в мире. Также, если брать собак, к ним относятся мопсы. Мопсы тоже являются брахицефалами. Это особенность развития может быть ярко выраженной, то есть у вас прямо совсем такой вот брахицефал со всеми вытекающими отсюда симптомами. Либо полубрахицефал, да, это я уже так интерпретирую, допустим, слегка брахицефал, все зависит от того, насколько сильно укорочен череп. Иногда у них мочка носика, как правило, она у них очень маленькая, да, то есть, в принципе, тот питомец, у кого такой вот шнобелище, мочка широкая, у него слезотечение реже может наблюдаться, да, чем вот у кого вот такая вот маленькая пипирочка, просто вот совсем, ну, вот просто вот такой вот треугольничек. Потому что у него вот этот вот носослезный канал, да, который там связан, соответственно, с глазами, он не развит в той степени, как у обычных кошек, да, вот этих вот длинномордых кошек. То есть вот он у них прямо на уровне глаз. То есть вот прямо вот тут вот и негде проходить слезе, и она выходит наружу, вытекает наружу. Пугаться этого не стоит. Иногда у таких питомцев происходит синдром обструкции дыхательных путей, брахицефальный синдром обструкции дыхательных путей, вот так вот правильнее сказать. Что это такое? Это когда уже дыхание затруднено, да, настолько короткий череп, настолько надгортанник, да, там перекрывает дыхание, соответственно, ему тяжело дышать. Вот таким вот питомцам желательно не давать особо сильную физическую нагрузку, да, там прямо не заигрывать их до смерти, чтобы у них язык вываливался, да, потому что они и так меньше кислорода получают, соответственно, кислорода меньше в крови, сердце работает от этого более каком-то таком неправильном режиме, и, соответственно, приводит это к проблемам с сердцем. Также у брахицефалов может наблюдаться храп. Это нормальное явление, тоже связанное с физиологическим развитием носослезного канала. Конечно, они при дыхании могут хрипеть, кряхтеть, во сне храпеть, да, то есть особенно когда лежат на спине. Это все нормальное явление, тоже этого пугаться не стоит. Пьет молочко и всю себя заливает. Вид, ну ты что так, а? Разбрызгала себя. У них во сне могут не до конца смыкаться веки. Дело в том, что у них глазное яблоко, да, получается такое большое, что преобладает над глазницей, местом, где находится глазное яблоко. И веки не до конца смыкаются. Вот, в принципе, если людей тоже можно отнести к брахицефальности. Вот такие выпуклые глаза, но, правда, у меня нос огромный, длинный, и это уже немножко меняет. Но вот если бы по глазам чисто разбирались, то да, у меня вот такие глаза торчком. Вот. И веки вот эти вот не могут смыкаться за счет вот таких вот больших глаз до конца. Либо бывает прям во сне они приоткрыты, да, либо вообще с открытыми глазами спит питомец. И вот такая вот особенность может приводить к тому, что роговица глаза пересыхает, появляется сухость глаз, раздражимость глаз. Вот эта вот особенность, она у брахицефалов допускается, и в принципе таким хозяевам, у которых есть питомец брахицефал, всегда нужно по жизни знать, что необходим уход за глазами, увлажнение глаз. Иной раз это будет ежедневный, да, там, уход за глазами. Поэтому очень часто, да, мы можем видеть персов и экзотов, которые совсем, знаете, с такими затекшими глазами, потому что мало у них вот они торчком, так еще шерсть лезет, и воспалительный процесс происходит
сильнее, чем у других кошек. Кстати, если брать всю брахицефальную группу кошек, то британцы имеют самую менее выраженную брахицефальность, то есть у них самые длинные носики, если можно так сказать. Поэтому у них особенность брахицефалического синдрома проходит, как правило, более спокойно и легко, вот, нежели у других брахицефалов. Может ли брахицефальность пройти с возрастом? Да, может пройти, либо стать менее выраженным, остаться, допустим, только редкое слезотечение, допустим, там раз в месяц, непродолжительное. Когда пересохла роговица глаза, да, допустим, может вообще полностью пройти. Ну, то есть, такое возможно, когда, допустим, котенок был, как я вам в начале ролика рассказывал, у него череп вырос, носик подвытянулся, и носослезный канал стал проходимый, да? Соответственно, вот у такого питомца может все пройти и не наблюдаться потом никогда такого проблематичного ухода, да, который требует вот такой вот питомец. Может не пройти. Тоже, когда вот этот вот период можно наблюдать и делать выводы, проходит ли брахицефальность у вашего питомца с возрастом или нет, это, опять же говорю, вот примерно с 6-месячного возраста. До вот этого периода нет смысла на это обращать внимание, да, как бы и ждать, потому что тогда еще маленький череп, связанный со всеми пород кошек. А после 6 месяцев мы уже должны с вами наблюдать, либо брахицефальность уменьшается, либо нет. Что же нужно делать человеку, хозяину питомца, у которого наблюдается брахицефальность? Соответственно, если мы берем глаза, да, потому что храп вы никак не измените, и проблемы с дыханием, да, если сильный брахицефал, то это единственный вариант, только не разыгрывать сильно и не возить в какие-то жаркие страны, потому что там вообще питомцам таким тяжело дышать, да, когда там температура, грубо говоря, на улице 40, и у него еще вот такая вот особенность проблем с дыханием. Нет, допустим, касается только слезотечения и больших глаз, которые не до конца смыкаются. Это использование увлажняющих капель, например, бриллиантовые глазки, да, но я вот, например, их не очень люблю, мне больше нравится препарат Артелак всплеск Куна. Это не какая-нибудь там реклама, это просто рассказываю, что действительно можно использовать. Продается он в аптеке для людей, соответственно, вы как сами можете пользоваться этими капельками, так и прекрасно использовать их для питомца. Хоть 8 раз в день вы их воспользуетесь, передозировки никакой не будет. Это очень хорошие увлажняющие капельки, которые помогают восстановить водный баланс в глазу, да, которого, допустим, при пересыхании недостаточно, да, находится в, допустим, той же роговице глаза. Вот, и, собственно, вы это восстанавливаете, поддерживаете состояние глаза в увлажненном таком состоянии, и все. Ну вот, на данном этапе, тех, у кого не возникло осложнения, этого достаточно. Иногда это требуется, говорю, хоть каждый день использовать. Все зависит от того, насколько сильно выражена брахицефальность. Если вы видите, что у питомца произошла закупорка, да, там носослезного канала, когда начали образовываться жуткие вот тут вот сильные корочки со слезой, да, когда вот прямо грязь и все вот это вот вытекает, нужно как-то прочистить носослезный канал. Тогда не будет достаточно одних капелек Артелак, тут мы добавляем капельки Тобракс. Тобракс, они с антибиотиком, не нужно использовать Тобрадекс с гормоном, да, запоминаем только Тобракс, потому что гормональные препараты это уже отдельная история, отдельная терапия, это всегда очень опасно и используется в узком, так сказать, ключе. А вот капельки Тобракс вы спокойно можете использовать практически при, грубо говоря, 80% всевозможных проблем с глазами, связанных точно так же с патологическим слезотечением, которое вытекло из
обычного слезотечения, да, из физиологического, из брахицефальности. Соответственно, вот у вас там развилась грязь, произошла закупорка, пошла какая-то воспалительная инфекция, вы добавляете капельки Тобрекс к вот этому всему лечению вместе с артелаком и где-то проводите курс от 5 дней минимально до 14 дней максимально. Особенно это поможет тем людям, у которых нет доступа вот сиюминутно к ветеринару. Вот на первом этапе вот это вот лечение, оно может в скопе артелак плюс Тобрекс может спасти, да, там воспаленный глаз у питомца. А уже потом, увы, найдете время обратиться либо в процессе приема этих препаратов питомцу, да, к ветеринару, либо после, да, когда увидите, есть результат или нет результата. То есть бывает при вот таком вот комплексном лечении артелак плюс Тобрекс, это проходит все за 3-4 дня. Сейчас я вам расскажу, как в целом нужно использовать капельки, допустим, артелак плюс Тобрекс, если мы проводим курс лечения там, ну, какой-то там от 5 до 14 дней. Смотрите, желательно, чтобы это было от 1 до 3 раз в день, да, если вы работаете, то хотя бы 2 раза в день. Соответственно, если сделаете 3 раза, то курс уменьшится. Если сделаете 2 раза, курс может более длительно, да, требоваться использование вот этих вот капель. Так вот, для начала мы капаем в каждый глаз обязательно капельки артелак всплеск Уна. Дальше мы берем салфетку, смоченную в мироместине или хлоргексидине, и протираем этот глаз. Мы убираем всю грязь, которая выделилась, скопилась, гной, все возможные вот эксудат, который выделился, мы его убираем. Если вы видите, что недостаточно, и вновь у вас там образовалась грязь и какие-то гнойные выделения, вы вновь капаете в каждый глаз капельки артелак, снова это протираете, и когда вы увидели, что глазница, да, получается глаз чистый, только тогда, спустя 10 минут от артелака, вы используете Тобрекс. Вот такой вот прием вот этих вот лекарственных препаратов будет правильный. Но не будет правильный, если вы сразу вот это все перемешаете. Мы должны помнить, что капельки с антибиотиком всегда должны попадать на достаточно чистую поверхность. Вот предварительно вот эту чистую поверхность мы получаем путем вот обработки хлоргексидином, мироместином и, соответственно, капель артелак. Самое важное, что нужно знать владельцам брахицефальных кошек, что слеза, если она и идет, да, связанная с породой, что она всегда должна быть чистой. Вот, ну, нужно просто себе зарубить на носу и принять вот эту особенность, что, допустим, ваш питомец после 6 месяцев так и не потерял, допустим, слезотечение. Это его действительно породообразующий признак. И, соответственно, просто поддерживайте чистую слезу, прозрачную, не липкую, да, просто чистую слезу. И все у вашего питомца будет хорошо, он проживет долгую, длительную жизнь. Если вы забудете об уходе, то помните, что слеза – это замечательная среда для обитания патогенной микрофлоры, и совсем скоро у вас пойдет воспалительный процесс, и может, если вы его запустите, привести к потере глаз у питомца. Вот поэтому всем владельцам кошек, британцев, перцев, шотландцев и экзотов, все ветеринары, все офтальмологи будут говорить, что уход требуется пожизненный. Пожизненный. Да, это действительно так. Радуйтесь, если у вас питомец в том проценте, который не требует ухода за глазами. Бывает, просто собираются сухие корочки слегка, да, там все вот так вот человек их снял салфеточкой, и этого достаточно. То есть, и потом у него там месяц ничего нет. Через месяц опять сухие корочки появились, он их убрал, все, и нет. То есть, вот радуйтесь, если у вас такой питомец. Это более приближено к классическому типу морда, да, когда мы привыкли видеть кошек длинноносых. На такой теме мы с вами закончили данный ролик. Спасибо, что его просмотрели. Надеюсь, вам какая-то информация была полезной. Возможно, будет полезной каким-то вашим родственникам, да, друзьям, если у них вот такой вот питомец, с которым они мучаются с глазками. Нужно помнить, что нужен уход. Ставьте палец вверх, подписывайтесь на канал.
Пишите свои комментарии, свои какие-то, возможно, мнения по этому поводу. И, соответственно, я жду вас вновь. Пока. А знаете, что самое интересное? Что вот действительно вот эту всю информацию мы даем и нашим выпускникам в виде рекомендаций, и устно рассказываем. И очень часто люди вот эту всю информацию вообще не воспринимают, не слушают, отпускают, где-то пропускают мимо ушей, и потом там через какое-то время нам пишут, и ты сразу понимаешь, что человек тебе говорил тогда, что да, я все понял, я все прочитал, совсем ознакомился, и тут же он палится, задает вопрос, допустим, знаете, у котенка воспалились глазки, да, там, или грязь пошло слезотечение. Ты понимаешь, что он вообще не в курсе всего того, что ты им рассказал, либо дал в виде путеводителя, да, который лично я сам писал, чтобы они изучили. То есть его даже не открывали. Ты это сразу понимаешь. Ты им потом говоришь, что посмотрите, там это есть, как раз эта тема. Они говорят, нет, там этого нет, мы смотрели. А ты-то знаешь, что ты его сам печатал, и там этого не может не быть. Ну, соответственно, сразу какое-то становится такое ощущение, и думаешь, в хорошую ли семью попал питомец или нет. То есть иногда кажется, что такие люди, они безответственные.